Поехали. Давай, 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 ты че? Решил меня на жопе прокатить, что ли? Далеко, Саш, ты меня что-то далеко. Камеру дай. А? Не, я бы успел бы. Я же хотел, чтобы камеру докричаться. Для меня здесь проблема. Вот сюда иди, Зенька, снимай меня отсюда. Нет. Вот здесь держись. Все, запись пошла. Давай, Саш. Саш. Смотри, у тебя точка, отъехать еще одна. Ага. Сейчас я напугаю. Давай. Осторожно, осторожно, осторожно. Спасибо. Давай, давай.
Готов? Давай! Что-то мне далеко. Все хорошо. Останови ее и снова запусти. Давай, Саша. Давай! Готов! Вау, да блин! Натягивай! Давай, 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 давай! Давай! Давай, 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 давай! Обратно, обратно, обратно! Оба! Ну ты чё? Давай, давай! Давай, давай, давай! Ай! Давай назад, назад, назад.
Без жилета, конечно, тяжеловато. Давай. Плавать тяжеловато. Попробуй туда, Саш, на середину. Давай. Назад, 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 назад. Вау! Назад, назад, назад. Давай, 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 давай. В чем дело? Все, что ли? Блин, на самом интересном месте. А? Не, они здесь, сырокушки. Нет. Да. Ну, кататься в них неудобно. Да. Привет. Привет. Здравствуйте.